еще, сейчас кипит. Уже закипает. У Олега семга оторвала мух. А видели семгу, да? Он ее видел. Угу. Поэтому вот на этом вот перекат. Так, ну что будем варить-то? Чаек. Вот этих щук руки превращаются в мочалу. Так, ну ладно. Мою любимую блесну схавала щук. С крупными камнями под водой, ближе к берегу галечник, мелкий такой. Яма.